Мерседес. Мерседес умерла. Нет. Мерседес жива. Она единственная, кто помнит вас. Она единственная, кто вас узнала. Мне совершенно не нужно было доискиваться, чья рука нанесла удар. Господи, спасибо тебе за то, что ты мне вновь дал возможность любить. Где ты, свет и сон, где ты, свет и сон, ты не слеп, судьба не слепа. Без окна стена, без огня дома, не прожили б дня, не прожили б дня. Право влево руль, правду говорю, в руль ветра нет паруса. Я себе не верю сам. Может, нужно лгать самому себе, может, нужно плавать по воле волн. Мой же утлый челн не уловом полн предоставлен судьбе мой челн. Вправо, влево руль, правду говорю, руль, ветра нет паруса. Я не верю в чудеса. Славятся чудес, чудеса словес, иглы птиц, что поют небеса. Словно тает лес и теряет вес все, во что ты не веришь сам. На таком пути может нас спасти, может всех спасти лишь одна любовь. Коль в нее поверишь.
в каменном мешке, турецкий или любой другой. Вам здесь плохо, вы недовольны, да? Конечно, я же не сумасшедший. С сумасшедшими можно говорить на любую тему. Безумие вообще – это выход за благопристойную норму, но не всегда в худшую сторону. Вы, сударь, недооцениваете преимущество этого пространства перед так называемой свободой. Когда-нибудь, вылезая за пределами этого сооружения, вы будете вспоминать свою молодость и общение со мной как самую яркую страницу своей жизни. Этот мрачный замок превратится для вас в священную реликвию. Вас еще не пытали? Нет, но меня били. Этого мало. Нужно пройти моральные пытки. Дорогой аббат, я испытал здесь страшные мучения. Что вы называете страшными мучениями? Накануне своей свадьбы я по неизвестным причинам попал в эту ужасную тюрьму. Так не бывает. Уверяю вас. Состава преступления, как правило, может и не быть, но причина есть всегда. Я ее не знаю. Мучаюсь в догадках. Не могу понять, почему я сижу в этом адском замке. Какая вам разница? Стоит ли тратить драгоценное время на выяснение обстоятельств жалких и недостойных? Жалких? Полно, полно. Хотите знать, почему вы здесь? Да. Давайте вспомним. Что? Что я должен вспоминать? В принципе, человек может вспомнить все, даже пребывание в утробе собственной матери. Наука это отрицает, но, боже мой, она, бедняжка, так часто меняла свои воззрения. Подойдите ко мне. Требую полного подчинения. Прошу сесть. Соберите осколки ваших мыслей. Я помогу вам. Вспомните людей, которые были рядом с вами. Все-таки моя камера имеет несомненные преимущества перед вашей. Та же тюрьма, но своя, собственная. Все крайности патриотизма зиждутся на этом зыбком ощущении. Вам не кажется? Сегодня мы прошли 10 футов. Нам осталось еще. Это мне осталось еще, а вам предстоит гораздо больше. В отличие от меня, вы заключены сюда пожизненно. С этим надо смириться, господин Дантес. Вы должны остаться здесь навсегда. Выйти из замка Иф должен другой человек. Какой смысл войти в эту цитадель разума одноклеточным, примитивным существом и выйти отсюда таким же идиотом, только постаревшим? Вы не собираетесь помолодеть за эти годы? Отвечайте честно, господин Дантес, как учил вас Фильфор. Нет. Значит, вы человек без предрассудков. Уже хорошо. Подкрепитесь. У вас есть какие-нибудь политические или философские убеждения? Нет. Это естественно. При нынешнем упадке образования все внимание уделяется накачиванию мускулов. А вы знаете, что мозг человека не уступает бицепсам и также поддается развитию, как любой другой телесный орган? Впрочем, откуда вам это знать? Вы ноль. Вы чистый лист. Хорошо. Воспользуемся тем, что я художник, и нарисуем на этом чистом листе бумаги портрет мудрого и одухотворенного человека, аристократа по духу, не по званию. Впрочем, это сумасшедшая идея. Но кому же за нее взяться, как не сумасшедшему?
Быть истинным аристократом духа – удел немногих. 2/3 наших именитых граждан – плохо образованные плуты в дорогом белье и с грязной шеей. Но воришь, разбогатевший на торговле пивом, может возомнить себя графом, приобрести титул, может наводнить свой дом дорогими безделушками и даже шедеврами искусства, но они не будут питать его новорижскую душу. Они будут служить дешевым обозначением его притязаний. И только есть одно маленькое утешение. При всем своем совершенстве наше мироздание не имеет строго постоянных законов. Истина не статична. Господин Дантес, вам не кажется, что вы феномен? Вам не кажется, что вы можете воспользоваться этим непостоянством и возобладать духовностью, стать рыцарем этой духовности, совершить собственное преображение в течение одной единственной жизни, вашей собственной? Господин Дантес, я скрывал от вас, но теперь, признаюсь, вам предстоит прорыть тоннель не в зыбкой породе, от которой кровоточат ваши пальцы. Нет, вы подведете подкоп под собственное невежество, дисгармонию сознания, слабость духа и разума. Вы не просто вырветесь на свободу. Нет. Мы изменим не только походку, положение позвоночника, лексику, этику и эстетику. Нет. Мы изменим структуру вашего мышления. Поднимитесь ко мне, граф. Да, я вас больше ни о чем не прошу, ваше сиятельство. Я требую полного подчинения. И вы ощутите пространство и время, как высшее существо. Ах, у вас ужасающая грация. Ручаюсь, изящнее вы не станете. Но ходить прилично я вас научу. Ходить прилично я вас научу. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Нет, нет, нет. Что вы ходите брюхом? Ходите ровно, вот так. Раз, два, три, раз, два, три. Такую, раз, два, три, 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 раз, два, три. Мамма мия! О, мамма мия! Так, хорошо. Аудитор et altera pars. Пишите. Аудитор et altera pars. Auditor et altera pars. Аудитор et altera pars. Аудитор et altera pars. Аудитор et... Ты чего орешь? Я пою это бельканто. Аудитор et altera pars. Идиот. Вам не нравится? Следующий приступ будет последний. Врач приходил? Врач в политической тюрьме к живым не приходит. На чем оборвалась наша лекция? На свободе. Да, совсем забыл. Мы же собирались на свободу. Может, отложим до следующего раза? Свободу? Нет, лекцию. И в том, и в другом случае другого раза может и не быть. Господь Бог создал человека свободным. Это его главная ошибка. Святой Отец говорит об ошибках Всевышнего? Нет, я пытаюсь оживить лекцию. Иногда надо понижать уровень изложения,
учитывая аудиторию. Это последняя капля яда, сын мой, которую я дарю вам. Вы настолько поумнели за эти годы, что можете рассуждать о свободе всерьез. Отсутствие свободы у муравья превращает муравейник в четкую и сбалансированную систему. Зачем понадобился человек, если можно ограничить земную эволюцию муравьем? Космический разум, логос, Господь Бог, как хотите, назовите эту первопричину космогонического движения, вознамерился продолжить творение мира. Вот зачем понадобился Вселенной человек. Человек призван в этом мире совершить то, чего не знает Бог. Готовы ли вы, сын мой, стать творцом? По глазам вижу, что еще нет, но будете хотя бы стараться, чтобы стать человеком. Вы уже сделали много на пути к этому званию, но оставшиеся шаги, а их немало, вам предстоит сделать без меня. Вы плохо себя чувствуете, отец мой? Нет, я чувствую себя хорошо, но я умираю. Нет, нет, вы не умрете. Мы договорились, что лекции в этой тюрьме буду читать я. Есть немало других тюрем, где то же самое можете проделать вы. У нас мало времени, а я не сказал еще ничего о своем кладе. Не надо об этом. Вы все-таки боитесь, что я сумасшедший? Нет, я в своем уме. Но мой ум теперь не свой. Он принадлежит вам. Помогите мне. Нет, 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 я не сумасшедший. Опустим все авантюрные подробности. Опустим средневековые войны, рыцарские походы. Опустим подробности моей службы у кардинала Спада. Последний нищий потомок этой некогда грозной фамилии завещал мне свиток, который я сумел разгадать. В пещерах острова Монте-Кристо. Направление Восточного залива под 12-й скалой. Вторая пещера, правый дальний угол. Все. До выхода отсюда нам остались последние дюймы. Мы доберемся до ближайших островов. Здесь их несколько. Отлично. Вот карта. Клад помечен крестом. Возьмите. Если вам суждено выбраться отсюда и унаследовать сокровища, постарайтесь удержать голову, ее можно потерять. Крепко сожмите ее руками, как я учил. И еще, не вздумайте мстить этим жалким людям, что посадили вас в замок. «Аз воздам», сказал Господь. Если вас почему-либо не устраивает слова Всевышнего, отнесите это к земной мудрости. Вершить самому приговор обременительно для тела и разрушительно для души. Найдите иную цель. Я обещаю вам выучить греческий. Мамма мия. Храни вас Бог. Иди сюда. Готов, что ли? А?
А ну, посвети. Зови коменданта. Сейчас. По-моему, суп ему больше не нужен. Сын мой, зло нельзя победить, потому что борьба с ним и есть жизнь. Где ты, свет и сон, где ты, смех и стон, ты не слеп, судьба не слепа. Без окна стена, без огня дома, не прожили дня, не прожили дня. Вправо, влево руль, правду говорю, в руль, ветра нет паруса. Я себе не верю сам. Может, нужно лгать самому себе, может, нужно плавать по воле волн. Мой же утлый челн не уловом полн, предоставлен судьбе мой челн. Вправо, влево руль, правду говорю, в руль, ветра нет паруса. Я не верю чудесам. Словеса чудес, чудеса словес, иглы птиц, что поют небеса. Словно тает лес и теряет вес все, во что ты не веришь сам. На таком пути может нас спасти, может всех спасти лишь одна любовь. Коль в нее поверишь вновь. Ветер надежды держит парус на рассвет. И молодеешь ты над лет. Светит, как прежде, в небе ранняя звезда, что Венерой звала завсегда, что любовью звала завсегда. Господи, спасибо тебе за то, что ты мне вновь дал возможность любить. Ветер надежды держит парус на рассвет. И молодеешь ты на 20 лет. Светит, как прежде, в небе ранняя звезда, что Венерой звала завсегда, что любовью звала завсегда. Сын мой, зло нельзя победить, потому что борьба с ним и есть жизнь.